Вітаю, друзі, ви на каналі Паралельні світи. Мене звати Анастасія Велико і На зв'язку з нами астролог Влад Рос Влада. Я вас вітаю і почати нашу розмову хочу з довгоочікуваного перемир'я, і власне те, чи відбудеться воно і в якому форматі, тому що стало відомо, що Росія, начебто, розглядає можливість обмеженого перемир'я в повітрі з Україною, тобто буде припинення ударів дронами і ракетами, нібито як жест на адресу Трампа при цьому він. На все одно триватиме, як кажуть, мета зменшити, начебто, ризик нових санкцій з боку Америки? Все ж таки, Росія дійсно готова не обстрілювати мирні міста і перенести все на поле битви, чи реальний взагалі такий сценарій, і чи не затягне він нас у ще довшу, взагалі десятирічну, п'ятнадцятирічну війну? Що скажете? Ну, я думаю, сегодня Витьков приехал в Москву, всем это известно, он же витек его <свят> прозвище, да. Ну, слушайте, ретроградный Меркурий, о чем можно договориться на ретроградном Меркурии, да? Mm -hmm. То есть противостояние самое ужасное, которое только может быть на небе, на небе планеты Марса, да? планеты военных действий и Сатурна с Нептуном. Нептун это всегда какие-то, значит, абсолютно шизофренические идеи присутствуют там. Ну, например, такие, если мы объявляем воздушное перемирие, то, значит, украинские дроны на линии фронта тоже не должны летать. Mm -hmm. Вы можете себе представить, там вот, вот эта шизофрения, а они будут продвигаться ползком-ползком, там вот на своих мопедах, там на ишаках, или среди, ночи под звездами, а когда уже не будут действовать наши, значит, получается, дроны вот, поэтому сейчас очень такое большое напряжение, я вижу наоборот. То есть мы готовимся к тактическим ударам, мощным, сильным по Крымскому мосту, прежде всего. Дорогие друзья, обращаю внимание, Крымский мост в ближайшие неделю может перестать существовать в том виде, в котором мы видим. Москва, Московская область, все может лететь по ней. Уверен, Витьков на ретроградной Меркурии не сможет ни о чем договориться, в том числе о воздушном перемирии. Я, я, дико удивлюсь, если она будет создана, да, ну, тем более вот сегодня пострадала у нас газовая система в Одессе, да, то есть, ну и обмен, наверное, этими ударами будет продолжаться. По, по крайней мере, по крайней мере, нам невыгодно это воздушное перемирие, потому что именно сейчас крайне низкая концентрация значит, бензина, возможности дозаправиться в Российской Федерации, все на юга. А ну и самое главное, что мы можем просто своими дальнобойными ударами, да, в том числе связанные с воздухами, выбивать логистику этих тварей, которые вот сейчас продвигаются на фронт. То есть это будет не для нас. Вы же понимаете, когда предложение идет из Москвы, оно еще, собственно говоря, устами этого картофляного фюрера, в общем-то, вы все понимаете, что об этом сказал Лукашенко, что надо устроить это самое перемирие воздушное. Рядом с ним сидел уже даже не двойник, какой-то, тройник, дорогие друзья. А уже, знаете, у человека спухли щеки. Uh -huh. Ну как такое может быть? Просто нет щек. Рядом сидят они на острове Валами, кстати, финский остров, который они украли у Финляндии во время сталинской войны 40-го года. И вот они рассуждают, что им выгодно вот на данный момент устроить на месяц значит, вот это перемирие воздушное, чтобы потом с удвоенной, с утроенной силой у нас уничтожать в сентябре, в октябре, в ноябре все наши вот эти ситуации. Я считаю, что воздушное перемирие – это не то, что нам нужно, нам нужна полная остановка войны на фронте. Вот это нам надо. И от этого не стоит ни в коем случае отказываться. Что я вижу по планетам? Ну, не может быть при великом противостоянии двух злобных планет, планет большого несчастья Марса и Сатурна их точный аспект как раз, дорогие друзья. 8, 9, 10 августа, вот время чья Дональда Трампа не удивлюсь, что из подводных лодок может полететь кое-что, какие-то тамагавки. Кстати, одна из них уже находится в Черном море, а другая в Баренцевом море. Они берут в крещи Российскую Федерацию. От власне про 8 серпня, тому що це така дата ікс, тому що адміністрація Дональда Трампа планує нові санкції проти тіньового нафтового флоту Росії, якщо Путін не погодиться на припинення вогню в Україні до п'ятниці. Нагадаю, це 8 серпня. Все ж таки, чи дійсно Америка піде на якісь нарешті рішучі кроки? Чи це знову залишиться просто словами Дональда Трампа? Ну, мы же знаем его <связь> прозвище mm -hmm. Така, да? <связь> Трамп always out. Трамп всегда выходит <связь> в самый последний момент облажаться. Mm -hmm. Ну, слушайте, сегодня какое-то нужно заявление. Вот мы записываем передачу с вами 6 числа mm -hmm. сделать вечером после того, как его Витек побывал в Москве. Думаю, ничего он там особого не достигнет. Где бы Витек не бывал, там всегда провальные переговоры, потому что нужно быть профессиональным дипломатом, чтобы о чем-то договориться. Витек это застройщик, дорогие друзья. Витьков это абсолютнейший строитель. Да, вот он где там чего, это та какие гольф поля сделать, где какие-то, э, значит, не знаю, там какие-то дома, вот, вот, это всего, да. застроить Израиль там в секторе Южной Газы. Это он, это он супер. А вот договориться вообще от слова совсем и никак. Поэтому думаю, в очередной раз будет разведен. Вот на все эти самые ситуации. Ну, слушайте, если он добьется воздушного перемирия, я, конечно, очень сильно удивлюсь, но звезды говорят только об одном: что сейчас будет действительно применено. А значит, санкции, скорее всего, даже не к Российской Федерации, а те, кто покупает у нее нефть и газ. Это прежде всего Индия, это будет прежде всего значит, Бразилия. И это, прежде всего, может быть еще и Китай, понимаете, дорогие друзья. Uh -huh. Вот чем мы выходим вот, на этот уровень санк санкционности. Ну и когда самые близкие люди ä, Владимира Путина, или тот человек, который уже не похож на настоящего Владимира Путина, вот по крайней мере тот, который сидел значит, на лавочках, посиделочках значит, вместе с Лукашенко, вот совсем как, какая-то очередная копия, понимаете, чем я вот, поэтому звезды говорят, что август ужасный, ужасающий для Российской Федерации. Всегда какие-то беды, на Камчатке что происходит, испытания их ракеты «Посейдон» или для торпеды «Посейдон» закончилось крахом, вызвали цунами у себя, там трехметровые волны, землетрясения, еще и вулкан проснулся. Вы можете себе представить, до какого дебилизма дошла их вот, военная, это, в новые наработки. А до этого там на Камчатке невозможно, до этого 2 три недели там отключали мобильную связь, к чему-то готовились. Вот тоже сейчас они делают в Капустином Яре, хотят прямо сегодня запустить орешник, дорогие друзья. Уверен, что не взлетит. Вот сегодня должен полететь. А если и взлетит, то куда опять полетит в сторону Казахстана? И это было бы хорошо, если бы в Россию, звісно, что? Проте дивіться, ми зараз говоримо про обіцянки Трампа. Говоримо про 8 серпня, надіючись на щось. Але наш президент Володимир Зеленський він заявив, що Росія буде воювати, поки в них не закінчаться гроші. Все ж таки, якщо розглядати війну саме з фінансової точки зору, скільки ще по часу Росія буде здатна тягнути війну. Ну я думаю, що пока у них лілі Путіна тот чувак, который похож на настащива Путіна. Либо пока находится у власти Сергей Королев, глава ФСБ, на самом деле, никакого же Бортников, э, пристаркуватый за 70 лет уже не, не, не правят никаким ФСБ, КГБ, а, пока еще находится а, значит, у власти до сих пор Патрушев, да? э, хотя у него вроде бы никакой должности нет, но он принимает все решения, в том числе и по-морскому, делу, там какие-то ордена, вручает двойнику. Лили Путину, да, то есть, вернее, даже медали, да, то есть, при этом двойник, это самое, руку ему дает, а он его не хочет пожать, понимаете. Ну, как такое может быть? Еще где-то в каких-то задворках, в дворах Санкт-Петербурга вообще уже скрываются, уже даже боятся, чтобы двойника не грохнули, не стрельнули. А так вот, сейчас продвигает премьер-министра опять Патрушев своего сынка Дмитрия Патрушева. Они хотят, чтобы Дмитрий Патрушев стал президентом. Но это я говорю, говорю вам инсайдер. Mm -hmm. а вот, но а, уверен, что пока не будет переворота в Москве, она может про продолжать свою эту войну вот сколько угодно. Хоть два-три года. Крайний срок, я вам всегда говорил, окончание периода Юпитера, 2029 год. Они даже если не будет у них денег, все население будет сидеть на карточках, Ну, вони все, все одно будуть продовжувати цю подлую війну. Я вас зрозуміла про підлу війну. Власне, ми пам'ятаємо, як вона починалася в 22-му році. І е, все починалося з таких собі заворушень на кордоні, та і про воєнний стан і навчання, і так далі. І ось зараз, е, в 25-му році, ми маємо повідомлення про те, що Білорусь може запровадити воєнний стан. Документ вже передали до Палати представників. все це відбувається напередодні масштабних навчань росіян у Білорусі, і вони можуть бути, звісно, що прикриттям для нової агресії проти України, чи, наприклад, країн Балтії. Чи дійсно картоплянники об'являть у себе в країні військовий стан? І коли це може статися? Що кажуть з цього приводу Зорі? Ну це сентябрь місяць. вони вже готують кампанію проти країн НАТО, Прежде всего, проти Балтійських стран? це, звісно, Сувалський коридор, прекрасне шосе, буквально час їзди, на скорости, и вы уже не швидкості, і ви вже вільніся? А ну і там ще такі міста, як Даугавпилс, Нарва, В общем, всегда там есть русское население, которое хочет, чтобы его точно так же освободили. У меня куча клиентов живет как раз в Балтийских странах. Я говорю, что именно осень – это может быть для них временем че решающим. Поэтому, дорогие друзья, обращайтесь ко мне. У меня со всего мира клиенты. В отростку мне мой сайт. Ссылочка под описанием этого видео. А по вайберу, по ватсапу легко со мной связаться и заказать у меня натальную карту рождения и годовой соляр. Плюс 38 063 524, 63, 24. Так вот, значит, может быть такая обстановка, что они выйдут на кордоны, значит, балтийских стран, значит, может быть очень большая группировка, там 100, 200, 300 тысяч новых каких-то людей, воинов, и они могут угрожать, значит, что они войдут в балтийские страны, там начнется ж, такая катавася, которая, которая кстати, была в Испании, а помните, там случился блэкаут. Вот они сделают блекаут, там банки перестанут работать в балтийских странах, нет, не будет ни мобильной связи, все поезда, транспорт остановится. Вот и они будут делать ультиматум таким образом. А если ультиматум не сработает, то они уже могут войти уже и в балтийские страны. Буквально за неделю они хотят зачистить все основные города. Поэтому, дорогие друзья, опять же. Все будет зависеть от Дональда Трампа, насколько он сильно проявит свою инициативу и насколько он будет беспощаден и не будет так по отношению к Российской Федерации и Балтийским странам. В общем, Раша хочет так сказать. Мы не нападаем значит, на Балтийские страны, вы отдаете нам Украину. Uh -huh. Так, це дуже тривожно звучить. Будемо сподіватися, що цього не станеться а тим не менш продовжуємо підтримувати збройні сили України щоденним донатом. Друзі, не втомлююсь вам про це нагадувати, адже ми в тилу маємо робити це щодня. А і якраз повертаючись до лінії бойового зіткнення і до подій, що відбуваються у нас на фронті, стало відомо, що ворог почав встановлювати протитанкові міни на дрони. По-перше, як це може вплинути на хід війни? І по-друге, чи будуть потерпати від саме таких шахедів українські міста? Сушті, ну все йде всі дуже хорошим ситуаціям. Буквально з сентября місяця у нас. И все эти реактивные дроны и шахеды реактивные будут в скором будущем отбиваться. Особенно обычные шахеды а, просто уже... Я, я точно знаю, что есть прекрасные технологии, которые будут просто отбивать всю эту угрозу, которая будет на нас лететь в ближайшее время. Ну а против реактивных шахедов а, тоже найдется применение. Их не так много, чтобы их сильно бояться. А, это просто более такая слабая ракета, да, то есть, которая быстрая, недалекая, не сильная, но тем не менее тоже очень такие опасная. Ну и мы видим, что технологии Китая, мы же понимаем, что все дырчики, то есть все эти моторчики, они происходят из Китая, и полностью все эти дроны примерно на 60-70%, и все это китайское, все, все запчасти китайские, все китайское, и там еще немного компонентов иранского. Mm -hmm. И говорят, что находят и индийские компоненты, и, конечно, Европейского Союза, и Америки. Как же без них? Да? Вот. Но э, могу вам сказать, что мы справимся как раз с этой задачей, просто полностью ликвидировать опасности всех этих шахедов. Э, Они же, как э, э, Геране. да, то есть, я думаю, что уже где-то к октябрю месяце вообще будет сбиваться все на 100%, что летит на нас. Саме зараз ворог, на жаль, просунувся у Донецькій області. Чи буде окупований Лиман та Славянск? Ну, это Харьковская область, на самом деле, а Лиман. Вибачу, <laughs> вибачте, вибачте, так. <laughs> да. Я вам гарантирую, что ни Славянск, ни Краматорск, враг даже близко не подойдет к этому городу. Максимум, на что они надеются, это взять лиман в Харьковской области, mm -hmm. но и даже это у них не получится: единственное, что они могут его полуокружить. Вот. Э -э и Старецка наши, наши тоже до конца не выйдут. Ну и самое главное, что полуразрушенный час яр, где сказал Лили Путин, сидя на скамеечке, а с этим самым а с картофельным королем да, из -э Беларуси, он сказал, что часов в они уже взяли. Нет, дорогие, опять вранье не взяли и, возможно, не возьмут до конца этого года. А че, ну, а о Лимане вообще речи не идет, нет никаких шансов. Стосовно міста Дніпро, чи є загрози ще для него? И чи дійсно росіяни сам зараз перетнули кордон Днепропетровщины? Там идут бои, там 2-3 километра внутри Днепропетровской области. Там некое село есть, но ну, я думаю, что Пока они его еще не взяли, ну, а мы будем отбиваться всем, чем можно. Ну, это всего лишь навсего 2-3 километра. И вообще, мы не должны смотреть на всякие эти границы. Это, это задумка Москвы, вот, что они в очередную где-то границу пересекают. Пере... Вот, да, пересекли там 2-3 километра, можно уже устраивать... Значит, референдум об отделении Днепропетровской области, да, так я mm -hmm. понимаю. Ну, это полный, понимаете, абзац вообще. Они проигрывают эту войну, они это видят. Поэтому Китай сказал, мы не допустим проигрыша Российской Федерации, мы будем все делать поставлять все, все, что надо, да. Но все равно Российская Федерация проигрывает эту войну, Украина в любом случае победит. Главное, чтобы Дональд Трамп проявил свою решительность. Ну а так как ему уже, дорогие друзья, извините за мой французский, писю на его, в общем-то, туфли, да, и башмаки, ну, я думаю, он уже не потерпит вот такого унижения. Я думаю, мы, мы должны нечто ожидать такое, что было в Иране, да, когда вдруг неожиданно значит, прилетели, значит, вот эти самолеты, да, это Миражи, вот которые невидимки, и они обстреляли Иран. Я думаю, не исключено, что будет обстрел всего, чего находится на Украине, особенно Крым. Да, в Крыму сейчас очень много, знаете, там заторы, 30 километров через Крымский мост, очередь, чтобы въехать в Крым. Дураки же какие, сейчас будет такой массовый обстрел, уничтожающий именно в Крыму, и мы будем стрелять. Ну а самое главное, что Дональд Трамп со своих подводных лодок может туда замочить так, что вся логистика Российской Федерации, находящаяся на территории Украины, это Донецкая, Луганская, Запорожская, Херсонская области, Крым будет уничтожена в дрызге. А позиция Марса и Сатурна будет работать ровно до середины августа. Особенно вот такие точные аспекты это между 6 и 14 августа. Вот ждем, вот, что прямо сейчас, на ближайшую неделю, что-то такое такою что в Москве то поймут, що надо заканчивать. Дійсно, дуже цього чекаємо. Проте на кінець серпня в нас припадає дуже символічна для кожного українця дата, 24 серпня, День незалежності України. Чи готує ворог провокацію на цю дату і що чекати українцям в містах? От саме опасний період це 22-23 числа прямо перед... Mm -hmm. годовщины, да, Украины, потому что они не признают эту дату, поэтому они специально вот э, на 24 что-то четко, конкретно делать не будут. А вот 22-23 Киева обстрелять – самое дело, понимаете? То есть обрушение всего того, чего у них есть, если не будет достигнуто воздушное перемирие, ну, я думаю, что у, просто уверен, что вот, вот, вот этот Витков, он ничего не может, он никакой не дипломат, да. Достичь его то он невозможно. Но если не будет воздушного перемирия, то самое опасное число 22-23 августа. Только для Киева, через какие то места может попасть педатага? Именно, именно для Киева 22-23, а остальные подписывайтесь на мой канал, у меня каждую неделю выходит передача на неделю, какие города более всего могут быть повержены обстрелу. Но самые опасные города вот на вторую половину августа это у нас Одесса, это у нас Днепр, это у нас значит, Харьков, это у нас Сумы, Херсон, Никополь. Вот эти города в большей степени могут значит, нести опасность. А также Старком, Староконстантинов, угу. там, где Хмельницкая область, тоже туда можно летать. Могу сразу сказать, что меньше всего будут страдать западные области. Практически там можно находиться спокойно. Давайте ще обговоримо тему, про яку мабуть говорить вся мережа, а саме про ймовірну доньку. Путіна, тому що вона не так давно поділилася своїми фото вперше і при цьому розкритикувала диктатора на ім'я Луїза Розова. Вона народилася 3 березня, як відомо, 2003 року в Петербурзі, як нібито Єлизавета Кривоногих. Її мати, як йдеться в повідомленнях, ймовірно була коханкою Путіна. І після народження дівчинки, знаєте, неочікувано розбагатіла. При цьому у свідоцтві про народження Лізи графа батька. Порожня, але вказано, що по батькові вона якраз Володимирівна. Сама дівчина вперше вона виклала в мережі свої селфі і дуже цікаво написала, що так прекрасно знову показати світу своє обличчя? Це щодня нагадує мені, ким я народилася і хто зруйнував моє життя. Людина, яка забрала мільйони життів і знищила моє. Це була пряма цитата. Чи дійсно ця дівчинка, про яку ми зараз говоримо? Донька Путіна. ну, точно показывают Харарда карта, что точно она. И даже такой символ интересный падает. Вообще девочка-подросток отчаянно пытается высвободиться из нематериальных видимых шнуров, окружающих ее. И чем сильнее она бьется, тем больше их становится. То есть она то есть всегда была под запретом где-то ходить, где-то бывать, на тусовках с людьми. Всегда возле нее охранник. Ей, конечно, это все надоело. Но самое главное, мы должны понимать, что не все так обстоятельно происходит, и все это может быть лицемерие для того, чтобы остаться в Париже. Всем прекрасно мы знаем, что она сейчас находится в Париже, живет в Париже, и она там, в общем-то, в какой-то художественной галерее, чуть ли не в Лувре работает. Ну, чтобы к ней не цеплялись санкции, она должна была объявить о том, что отец у нее гнида, что он убил миллионы людей, а вот и она как открывает как бы свой значит, портал с фотографиями, так и закрывает. Вот сейчас она закрыла все. Я думаю, она просто добилась одного, чтобы не было санкций против нее э, в российской э, в Европе. Понимаете, и она спокойно могла пересекать границы, к ней не было никаких претензий. А то, что ее мамаша, которая, дорогие друзья, в общем, работала в Кремле, уборщицы, да, ну, наверное. Они устоял <laughs> Владимир Путин, когда еще был жив, да, что вот она там есть, <laughs> и решил, значит, ее поиметь. Да. После чего появилась эта девочка Лиза, она же Луиза теперь. А, ну, и он дал, подарил значит, своей, значит, получается, я бы так сказал, уборщице яхту, uh -huh. виллы и там все большие счета. Буде до мільярда доларів, дорогі друзі. Так що я би залізою не безпокоївся. Она вона наслідниця мільярд, мільярдеж. Так, а дивіться, яка історія. По-перше, чи е, спілкується вона з Путіним, або його там, не знаю, як їх назвати, а, і чи має вона взагалі хоч якийсь вплив на того, кого ми називаємо диктатором? Бабча, повімайте, ну, навіть коли. Был настоящий путь, и он всегда к женщинам очень плохо относился. Потому что, мы же понимаем, что он гей, на самом деле, по его гороскопу, он любит исключительно мужчин. Помните, у мальчиков живут поцеловал. Ну, в общем, все становится ясно. Да. Мало того, что он любит мужчин, еще и молодых мужчин, еще и педофилы в, в конечном итоге. А с... я уверен, что по ее, вот по ее данным, вот, которая она родилась, под знаком рыб, у них общения вообще не было от слова совсем и никогда. Uh -huh. Поэтому она со своим э, отцом никогда не общалась. Я бы так а если уже заговорили про детей Путина, то сколько их у него, про которых мы не знаем? Ну всего э, всего семь штук. Немало. Да, одна старшая дочь Мария, это не его еди, единоутробная дочь, то есть это его дочь, это дочь от э, этого музыканта, у которого, которого там на счетах 4 миллиарда долларов, помните, вот это он все время с этим, это, с этим музыкантом в Санкт-Петербурге, все время они были вместе да. Вот. А вторая дочь, она же Екатерина Тихова, она, его настоящая дочь, поэтому похожа на него. Заметили, Мария вообще не похожа а, а вот, значит, она же там какая-то, а вот, как, как ее там фамилия, какая-то была другая фамилия, а Тихонова на него похожа, да, это его настоящая дочь, которая метит стать, значит, либо возглавить Госдуму, да, либо все-таки стать в следующем году президентом Российской Федерации. Вот. Потом у него есть трое сыновей малых от Кабаевой. Один из них ненормальный. Вот. И двое более других нормальных. Из них Иван как выделен, как Иван грозный, что он должен стать после него президентом. Ну да? помните, вот сейчас у Ранзана Кадырова Адам, должен после него возглавить Республику Чечня. А вот Иван должен, ну ему там еще мало лет, по-моему, он как раз был рожден в тот самый момент, когда убили значит, Немцова, вот тот самый момент, вот это уже, получается, больше 10 лет ему, ну, еще долго ждать, как говорится. Uh -huh. да. Ну и, значит, дочь от Кривоногих и дочь еще от известной, значит, спортсменки, дорогие друзья, которая живет сейчас в Испании. Вот там еще один сын, вернее, сын, который, вот не буду произносить фамилия и, значит... Ну, в общем, вот, вот наверное, вот где-то 7 штук, вот, по крайней мере, мне известно. И -huh, uh И на останок, мое питание стосовно зустричи Путина и Зеленского. Чи станеться это, например, этого года, или наступного, и за каких умов она возможна, эта встреча? Никогда не встретится Зеленский с Лили Путиным, или того человека, похожего на Путина. Они не встретятся от слова совсем никогда. Потому что он его просто боится, понимаете, чем дело. Ну, прям возьмет его и там замочит, там, или кадык выйдет, или еще что-то сделает. Ну и потом, если он встретится с Зеленским, это будет означать поражение Российской Федерации в войне. Понимаете? Он готов с кем угодно встретиться, даже с Залужным. У кстати, хорошие шансы этой сегодня победить на выборах. Вот с Залужным он встретится, с Зеленским нет, понимаете, никогда. Не пойдет ни при каких условиях ФСБ, КГБ, чтобы Значит, встретиться с этим ничтожным Зеленским, о котором они сто раз уже здесь с телевизора говорили, там и Соловьев, и Скобеева, что он нелегитимный. И они будут с ним встречаться, слово совсем. Зрозуміла вас. Дякую Владе, вам з відповіді на мої запитання і за цю розмову. Друзі, від вас, як зж... як завжди, ми чекаємо вподобайок коментарів під випуском. Обов'язково підпишіться на наш канал. Дійсно, ставте пальці догорі. А, наші соцмережі також не уминайте. Всі посилання на нашого гостя Влада Роса також будуть в описі до цього відео. Тисніть на дзвіночок, аби не пропустити свіжі випуски. І, звісно, що бережіть себе та донайте на зсу.